Здрасте. Ну что, сегодня долгожданный стрим по чтению книг. Книги, которые мы нашли в Манштате, немножко за его пределами. Сегодня мы все это дело будем читать. Поэтому стримчик, если кто смотрит в записи... Если кто смотрит в записи, привет! Да, привет. Если кто смотрит в записи, имейте в виду, что это стрим, вряд ли я тут буду куда-то бегать. Единственное, что я хочу сказать... Рома, привет! Секунду, я Twitch запустил. Вот. Единственное, что я хочу сказать, это то, что были крутки вне стримов. Абдурахман, привет. Кира Кумбамба, дайте я договорю. Было пару записей, они есть на Ютубе. То, как я крутил... У меня, не пойми, откуда взялось 16 тысяч примагемов. Вот, где это, кто это? Молитвы. Вот. Они непонятным образом у меня появились, поэтому я покрутил... Кого я покрутил? Ух ты, а что такое? Окей. Вот, покрутил оружие, выбил оружие на мою Чиори, вот они, ее мечи красивые. Если мы нажмем C, оружие, то вот такая она теперь модная, классная. Это сигнатурка, вот. Почему в ТТ... Подождите, вы ничего не видите? А почему вы ничего не видите? В ТикТоке ничего не видно. Приветик, Риви, приветик. Аскавизард, привет. Я не понимаю, почему у меня картинки-то действительно нету. О, так есть. Итак, все, короче, ТикТок гонит. Вот, ТикТок, простите, пожалуйста. Мяу-мяу, здрасте. Да, все я сделал, простите, пожалуйста. HD, привет. Так, Араям, привет. Все, чатик, всем привет. Да. Брюнетка, привет. Брюнетка Ника. Вот, у меня есть меч, я ничего не делал, я просто выбил. Спасибо. Я просто выбил, поставил и все. У меня еще выпал один новый персонаж. Это... Стоп, это не Камин. Кто у меня выпал-то? Она же в начале, вот она. Яньфэй. У меня выпала Яньфэй, очень прикольная. Она маг, бьет огнем. Прям... Кстати, мы ее можем сейчас сразу... Давайте вначале сделаем приготовление. У меня есть для нее книжка по-любому. Правда, она выглядит вот это как ледяная книжка. Короче, у меня есть кодекс Фавония, есть церемониальные мемуары. Что лучше поставить из этого? Когда элементальный навык наносит урон, есть 40% вероятность, что его откат моментально восстановится. Может возникнуть раз в 30 секунд. А это... критические атаки имеют 60% шанс создать элементальные частицы, которые восстанавливают 6 единиц энергии. Возникает раз в 12. А мне Тигнари выпал, поздравляю. Мемуары лучше. Окей. Ну давай. На мастерство поставь. У меня такого нету. Ну, у меня, может, вот это есть, но не хочу. Я вот так поставлю. Я к тебе от Макса. Здрасте еще раз. Всем привет. Когда в Натлан пойдешь? Понятия не имею. Я даже не знаю, что это. Так. Я Синобу выбила, я рада. Риви, поздравляю тебя. Мемуары на мастерство. Ну все, значит, я правильно поставил. Вот, тут же статы, мастерство стихии. Все, точно. Какой там Натлан, Лиюэ даже еще не дошли. Абсолютно правильно, мы еще не дошли даже до Лиюэ. Так, быстрая экипировка. Самые вкусняхи выбираем. Потом характеристики мы повышаем уровень.
У меня нет опыта. Стоп. У меня есть опыт. Секунду. Мне надо зайти на почту. Почта. У меня здесь по-любому есть. Получить все. Да, сюда. Так, что у нас по друзьям? Давайте сразу, чтобы к этому не возвращаться уже. Я напомню, я удаляю тех, кого не было больше 5 дней в онлайне. Вот Марс, прошу прощения. Удалить. Сколько вас в онлайне? Так. Вы так часто в игру заходите? Вы чё? Я знал, что моя тактика пойдет по швам когда-нибудь. Да, одного. Ну ладно. Папа? Так, стоп, я потом тогда добавлю. Все. Что такое? Опрос? Нет. За него, кстати, что-то дадут, да? Ладно, я потом посмотрю. Уйди. Си. Ты. Нет. Характеристики возвысить. Нет. Я паникую, подождите. Сервер Европа. Всем привет. А вообще от нее есть песня странника, но у тебя ее нету, понял? И тебе привет. Нойзи, привет. Авто. Вот. Теперь мы ее сможем возвысить. Блин. Мы знаем, где полночный нефрит, мы его добудем. Я знаю точные координаты, где он находится. Вообще не проблема. Все остальное у меня есть. Почему ты... И, кстати, да, я еще Дори выбил последнюю звезду, так что у меня Дори самая прокачанная, просто в усмерть. Как это? Это C6 она у меня? Ананас, спасибо. Ой, спасибо. C5. Раз, 3, 6. C6 она. То есть она мне выпала 7 раз. 7 раз она мне выпала. Ну как так жить? Чат. Так, поэтому Дори я не убираю. В этом же есть смысл? Она же получается самая-самая у меня. Так, что мне здесь? Почему она мне мигает? Артефакты. Созвездие. Еще... Да-да-да, мне еще Сянлин выпала. Опять же, кто не видел, кто не понимает, о чем я говорю, это все видно. Можете посмотреть на ютубчике, у меня есть в плейлисте по Геншину. Да, так, дай Дори церемониальный меч и его пробуди до 5. Окей, Дори, оружие. Сменить. У меня сейчас на Дори стоит меч драконьей крови. А ты хочешь церемониальный. Но мне не жалко, давай сменить. Улучшить. Авто. Бум. Так. Возвысить. У меня рога нету. Молочный зуб арктического волка. Они были рядом с деревней, с... Как она называется? На Спрингвейл. Вот, они там рядом. Окей. Все? Так. Привет, всем привет. Качай Чивори. Я ее качаю. Привет, Энра, сегодня будешь играть? Сегодня нет. Сегодня мы читаем лор. Сейчас я быстренько пробегусь по восклицательным знакам, которые у меня есть. Тут мешают мне жить. Вот. Вот это что такое? Блин, сколько все вкусно. Ну ладно, смотрите, завтра по-любому будет Геншин, поэтому мы завтра все это выполним. Но, смотрите, у меня есть один важный вопрос по поводу круток. Когда я кручу один раз, допустим, я 10 раз подряд крутанул по одному разу, и 10 раз сразу крутанул одной кнопкой, в этом есть разница. Потому что кто-то мне говорил, если ты 10 раз крутишь одной кнопкой, то у тебя 100% падает фиолетовая. Пробуда — это не прокачка левела. Ой, секунду. Ты. Оружие. Улучшить.
Пробудить. Идентичное оружие. Этот предмет заблокирован. Разблокируйте, чтобы... Как? Типа оно крутое, поэтому не надо. Мне все 4 туда засунуть меча? Нет, разницы нет. Все, тогда вопросов нет. Обязательно. Так, почему у меня TikTok и YouTube разделились на 2 лагеря? Одни говорят, что разницы нет, а другие говорят, что есть. Да, все, окей. Все так все, я человек простой. Угу. Туда. Пробудить. 5 ранг. Текущий ранг, когда элементальный навык наносит урон, есть 80% вероятность, что его откат моментально восстановится. Может возникнуть раз в 16 секунд. Окей. Ну все, мы молодцы. Так, ладно, все. Мы сделали все. Теперь мы начинаем. Меч слишком ситуативный, можешь на максимально пробуждать. Понял? Сервер Европа. Европа. Все, прости, что я не видел, я просто смотрел в игру. Все, чатик, мы начинаем читать. Поэтому... Ой, простите, вас ударил. Поэтому... Где я это видел, кстати? Архив. Оно? Да, бестиарий наш. Красиво здесь. Книги. Ну что? Путеводитель по Тейвайту. Том 1. Вот. Короче, у меня там есть одна задумка, поэтому я буду каждый раз озвучивать книгу и том. Итак, руки на стол, да. Первую книгу, которую мы читаем, это Путеводитель по Тейвайту, том 1. Путеводитель по Манштату. Специальный выпуск географического журнала Тейвайта. Я же правильно? Тейвата. Путешествие Алисы в Манштат. Ущелье Дадуапа. Как мне будет трудно с этими названиями. Расположенные в этой долине 3 лагеря хиличурлов весьма многочисленны. Если в центре долины построить огромную вращающуюся шарообразную тюрьму и в ней заключить в ней всех окрестностях хиличурлов, то производимой этой конструкции энергии, вероятно, хватило бы на то, чтобы все мельницы Манштата работали от нее 5 лет. А если самых старых и самых слабых хиличурлов смалывать на мельницы, что искармливать сильно, вероятно, можно получить еще больше энергии. И кто знает, может быть, мощности хватит для того, чтобы легко запитать завод. Что такое? А меня TikTok слышит нормально? TikTok. Да, все окей. Так, а если самых старых и самых слабых хиличурлов смалывать на мельнице и скармливать сильным, вероятно, можно получить еще больше энергии. И кто знает, может быть, мощности хватит для того, чтобы легко запитать завод, подобный тем, что работают в Снежной. Мне кажется, это полностью осуществимо, но когда я поделился своими мыслями с госпожой Лизой, она долго и задумчиво смотрела на меня, а потом элегантно сменила тему разговора. Так, ущелье Даута, теперь утес звездопада. Надо сказать, Анема Архон довольно неорганизованное божество. Если бы я была архонтом, я бы не потерпела, чтобы мои земли так небрежно выглядели. Если в подходящем месте разместить довольно много бомб, даже такая громада, как утес Звездолова, может обрушиться, и тогда пейзажи Манштата будут гораздо аккуратнее выглядеть. Жаль, что тот хитрый капитан прямо отверг мое предложение, да еще и посоветовал подержаться подальше от утеса Звездолова. Я не понял, это кто пишет? Долина ветров. Это единственная равнина в окрестностях Манштата, и в центре ее растет исключительно огромный дуб. Говорят, отсюда Венесса вознеслась на небеса. Я долго искала повсюду вокруг дерева, но так и не нашла ничего похожего на пусковое устройство.
Я использовал несколько местных хиличурлов для проверки своих гипотез, но они в лучшем случае долетали до охотничьих домиков Спрингвилли. Сплошное разочарование. Это кто пишет? Что происходит? Она что, отбитая? 18 плюс контент подъехал. Побережье Сокола. Из-за неудачных экспериментов в Спрингвилле случилась паника, и госпожа Джин из Order of Avengers распорядилась присматривать за мной. Я только и могу теперь что слоняться по побережью Сокола, но здесь тоска смертная. Кроме окружающих в небе орлов, да надутых анема слаймов, ничего интересного. А самое невыносимое, то, что мне ничего нельзя делать. С другой стороны, скаут, который поручили следить за мной, хорошо поиграла с детьми. Окей. Шепчущий лес. Еще один лес в окрестностях Манштата. Это скаут Эмбер очень хорошо его знает. Эмбер носит с собой очень интересную взрывающуюся игрушку. И если бы я ее усовершенствовала, она могла бы разнести в пыль весь этот лес и даже пошатнуть окрестные скалы. Кажется, мое предложение ее напугало, но взрывающаяся мягкая игрушка — это действительно прекрасная идея, которая раньше не приходила мне в голову. В следующий раз надо обязательно попробовать. Здрасте, всем привет. Каньон Светлой Короны. Наконец-то избавились от сглатая. Что? Соглятая. Я не понимаю, что это за слово. Соглядатая. Наконец-то избавились от соглядатая из Order of Avengers. И на северо-западном берегу Сидрового озера нашла этот каньон. Древние охранные заграждения все еще стоят тут, но солдаты короля штормов, охраняющие этот переход, давно исчезли. Ветра времени оставили здесь лишь абсолютно безмолвных хиличурлов и охранные механизмы. Эксперимент с хиличурлами, управляющими охранными механизмами, тоже потерпел крах. Древние механизмы рассыпались. Привязанные же сверху хиличурлы — зрелище не для слабонервных. Половина местных руин тоже была уничтожена. Окей. Логово ужаса бури. Соглядатай. Я не понимаю, что это слово значит. Каньон Светлой Короны выходит на эти руины старинного города, построенного современным королем штормов Дакарабианом. Город построен в форме кольца. Кажется, у каждого местного жителя было свое место между внутренним и внешними кольцами. В центре располагалась очень высокая башня, служившая резиденцией королю штормов. Величественные руины бессердечного короля, пытавшегося управлять жизнями своих подданных, теперь никого не интересуют. Чтобы люди могли удобно подниматься в башню, я взорвала несколько галерей. Получилось неплохо, руины теперь выглядят еще более древними. Беда. Так, больше томов нету. Что вы пишете в чате? Хай, всем привет. Тот, кто тайно наблюдает, следит за кем-либо, чем-либо. Серьезно? Соглядатай. Не могу. Так. Играешь в Геншин? Мы сейчас... Да, мы играем в Геншин, но сегодня мы читаем книги. Кстати, чатик, я могу вам, наверное, сегодня подвинуть экран. Вот. Так, наверное, даже могу его уменьшить, чтобы вы видели тоже. Вот так. Вот так. Ну что. Так, это у меня закрыто. Башня Манштата. Новая, кстати. Том 1. Книга «Башня Манштата». Том 1. В эпоху аристократов над верхней площадью Манштата возвышалась высокая башня, построенная для почитания архонта ветра Барбатоса. Но на самом деле это была яркая демонстрация богатства и власти королевской семьи, чтобы позлорадствовать над простолюдинами. Крестьяне, жившие в те времена, могли найти утешение лишь в Луди Гарпастум. Луди Гарпастум, я так понимаю, это имя. Семья какая-то.
на один из таких фестивалей, это фестиваль, из дальних земель приехала некая странствующая певица по имени Инесса. Ее невероятная красота привлекла всех на фестивале, вне зависимости от статуса и возраста. Люди соперничали за то, чтобы взглянуть на нее. Так, бросающую мяч или услышать, как она поет иностранные баллады. Благословение Барбатоса для всех. Грех — это лишь, если вы будете грустить в такой день. Так, напевая эти песни, она раздавала свои призы бедным и сиротам в городе. Будучи тогда еще хрупким маленьким человеком среди толпы, стесняя Сенешаль. Что такое Сенешаль? Это имя, почему оно с маленькой буквы? Сенешаль влюбился в нее с первого взгляда, но из-за этих неудержимых эмоций его благочестие... Можно я выключу? Секунду. Все. Так, кто я читал вообще? Где я читал? Так, благочестие наполняло его гневом, а его поступки, нарушившие право церкви помогать бедным, еще и больше раздражали его. Как всем известно, в наши дни вера манштатцев основана на Анемархонте, Барбатосе, который призывает людей стремиться к свободе и любви. Но в темные века Анемархон спал, и город мучили тирания знати, нищета простого народа и постоянные нападения дракона. А самопровозглашенная церковь, которая по сути была всего лишь номинальной силой, практиковала воздержание во избежание божественного наказания. Даже священная лира, символ небесных ветров, символ свободных ветров, исполняла только те песни, что считалось священными, но божественное наказание было не более чем предлогом, придуманным дворянами, чтобы скрыть свою алчность и ограничить простолюдинов. Позволить ей оставаться в городе значит околдовать всех его жителей. Какое зло принесет эта ведьма, размышлял Сенешаль. Окей. Сенешаль — это должность, понял. Сенешаль в Западной Европе одна из высших придворных должностей. Окей, в 10-12 веках, хорошо, понял. Учим новые слова. Сенешаль реально первый раз в жизни слышу. Да, чатик, я читаю, поэтому это... Я не опоздал чуть-чуть, на буквально минут 10. Но опять же, стримчик будет про чтение. Кому это не интересно, можете... В ТикТоке 5 человек сидит. Я представляю, как люди такие видят: о, Геншин заходит, а тут просто такая портянка текста. И все такие: это не моя остановочка. Константин, здрасте. Так вот, всем привет. Тумбочка, здравствуй. Симсар, привет. Все, так. И вот Сенешаль замыслил поймать и запереть Инессу в соборе, пока не дождется дальнейших указаний. Согласно традициям того времени, дева, выбранная для броска меча на Луди Гаспатум, должна была служить при королевском дворе в течение 3 дней после торжества под защитой аристократов. Сенешаль решил послать своего приемного сына, Октавия, так, пробраться в королевский дворец и похитить Инессу. Октавий был надежным, нежеланным ребенком, которого при рождении бросили суеверные родители. С детства горожане считали его знамением драконьих бедствий и всячески издевались над ним. Единственным человеком, который защищал Октавия и относился к нему как к сыну, был Сенешаль, таким образом завоевавший его доверие. «Приведи мне ту деву, что вчера бросила мяч, но не привлекай внимания и никому не говори моего имени».
С наступлением темноты по приказу Синишаля Октавий взобрался на балкон придворных покоев. Когда он увидел там девушку, плачущую в лунном свете, его чистое сердце дрогнуло, ибо он никогда не видел такого чудесного зрелища. Плачущую? Чудесного зрелища? Извращенец. Уставившись на девушку, он напрочь забыл про свое задание, но спокойствие этого момента было прервано слугами. Ну вот, закончили читать башню Манштата. Так, мне останусь интересно посмотреть на твои страдания, засранка. Так, это у меня закрыто. Легенда о Венессе. Вот, узнаем, кто такая Венесса. Легенда о Венессе, том 1. Мои манштатские друзья, мы будем пить без остановки. За свободу, за ветра Архонта, за Венессу, за первого рыцаря. И помните, дети Манштата, о милости ветра Архонта. И знайте, что-то не свобода, но вызов неволи. История эта случилась давным-давно. Друзья, вы простите, что я отклонился от темы, но все понимают, что чтимая нами в Манштате свобода пришла, когда лютни Барбатоса струны запели. Хотя воспевают в стихах имена известных героев, мы помнить должны о свободе, оставшейся безымянной. В то время наш Манштат стенал в кандалах у знати, и праздники были лишь лживой забавой элитой. Простому народу же были недоступны, и Манштат был клеткой праздненную всеми ветрами. А знатные люди лишь тешились, рабов погоняли, не зная, что... Я так понимаю, это нужно как-то в стихах читать, что сами невольники собственных реалий. Я не очень понимаю, как это в стихах читать. Томилась в тюрьме тогда девушка, как мы все знаем, чьей родиной была далеко юга равнины. Свободной была рождена, хотя и в оковах страдала. Свободной осталась... Свободная стала, презрев кандалы властелинов, и ревностью девушку-то продолжала молиться за Манштат людей и призрак свободы птицы. Тенор, привет, я рад тебя видеть. Привет! Всем привет. Всем здрасте. Том 2. А мои манштатские друзья, мы будем пить без остановки. Однажды Барбатос ответил на девы молитвы. Ведомый волос рыжиной? Ведомый волос рыжиной к нему в темницу сошел. Все сущие песни достойно. С усмешкой сказал он. И имя твое я бы тоже в балладу впел. Ты будь... Я не могу это читать. Типа, я вижу, что тут нужно с какой-то интонацией, с такой вот, стихотворно-балладной говорить. Но я так не умею. Ты будь моим другом взамен, это все, что я прошу. И девушка тут же сказала «да», в душе близость свободы почуяв. Итак, под звуки Барбатоса песни, та девушка вышла с драконом на смертный бой. Греховная знать, узрев его смерть, от испуга дышать забыла, а ветер шепнул простым людям: «О, Манштат, свобода с тобой!» И ветры лесные единым потоком стали, чтобы башню тирана дыханием своим разрушить. Юная львица расправила плечи, гордо оковы стальные из запястий прекрасных сбросив. Вот так заработала девушка славу. Для нее было честью с Барбатосом петь. На нее благодарность Архонт так ответил: «Этой песней герои лишь ты будешь впредь. Ты верила мне свою дружбу и имя, твою же свободу решил я воспеть». Поднимем бокалы, друзья, за свободу, истоки которой у нас в руках. И даже если в мраке ночи ворвутся в души уныние и страх, мы вспомним Венессу, борца за свободу. Надежду взрастим мы в горячих сердцах. Простите, пожалуйста. Всем привет. Простите, пожалуйста. Мы закончили читать легенду о Венессе. Сборник хиличурских песен.
Том 1. Сборник стихов хиличурлов, составленный манштатским экологом Джейкобом Маском. Да кто мне там написывает? Сейчас всех забаню. Чтобы закончить эту книгу, Маск путешествовал по всему континенту, посещая каждое племя хиличурлов на пути. Он зашел настолько далеко, что отважился жить в поселении хиличурлов, чтобы еще глубже погрузиться в их бытовую жизнь. За эту книгу Маска называют поэтом, луарентом хиличурского языка. Но очевидно, что ни сам ученый, ни даже хиличурлы особо не любили такой чести. Джейкоб Маск хоть и был увлечен изучением культуры хиличурлов, но он не хотел, чтобы его приравнивали к ним даже в последние годы жизни. Песнь 1. «Ми мухе е у ми байт уе». Я не буду это петь. Угроза от Тенры. Ну да. Вполне возможно, что это боевая песня, которую хиличурлы поют перед битвой. По моим наблюдениям, когда двое или более хиличурлов собираются и поют ее, они вступают в отчаянную схватку с друг другом. Песня 2. «Елека мими адому». Так. А эту песню пели хиличурлы, танцуя вокруг тотемных столбов. Вот, мы часто видим, когда мы подбегаем, пацаны танцуют возле тотемов или сундуков. Полагаю, что это их племенной гимн, только с поднятым тотемом. Его можно обычно услышать на их праздниках. Песня 3. Окей. Эту тоскливую песню, «Ми мухе митания, ми мухе митание, михенье, гуша, биат, гуша». Прослезился, боже. Какая грустная. Эту тоскливую песню я услышал от пожилого хиличурла, хотя я до сих пор не понимаю буквального смысла ее текста, наполненный печалью, а мелодии достаточно, чтобы увидеть лучших поэтов на моей родине. Несмотря на такую похвалу, я должен признать, что едкие запахи, исходящие от пожилых хиличурлов, были не менее печальны. Беда. Спасибо. Будет запись на ютубе. Я так и знал. Будет. Том 2. Так. Том 2. Я не буду читать песню. Песня 4 я не буду. Песня спетая одним шамачурлом. Судя по реакции вождя, песня, похоже, несет в себе особый философский смысл в обществе хиличурлов. Это может показаться смешным, но для доминирующих академических кругов, и я ни в коем веке не собираюсь оспаривать их авторитетные взгляды, но я обязан заявить, что вопрос о том, существует ли философия среди хиличурлов, все еще остается нераскрытой, полной романтизма темы. Песня 5. Не отличаясь от жителей Манштата, поклоняющихся ветру, племена хиличурлов часто напевают и славят Архонта Ветра серьезными песнями до упаду. Это ода ветру, которая можно часто услышать в обществе пьяных хиличурлов. Серьезно, они в песни про Архонта Ветра поют, ничего себе. Благочестивый гимн исполняется хиличурлами только во время жертвоприношений. При использовании этой песни хиличурлы зачастую хлопают досками по попкам самых слабых членов племени, создавая при этом ритмичные ударные звуки. Ощущение должно быть не из приятных. Оу май. Так, слушай, у тебя хиличурский... Так, Фокс. Оказалось, что у многих племен хиличурлов есть такая традиция — обмениваться песнями вокруг костра при лунном свете. Представленная здесь песнь — одна из таких костровых песен, которые поет вождь племени в завершении мероприятия. В конце песни вождь трижды произносит «ну-ну»,
что, по-видимому, означает спать. Чат, ну-ну. Так вот, мы закончили читать сборник хиличурских песен. Следующая книжка «Дневник Руальда. Искатель приключений». Том 1. Соленые земли. К тому времени, как я добрался отсюда до Тростниковых островов, мои туфли промокли насквозь, а когда я последний раз их снял, чтобы вытряхнуть воду из одного, даже выпрыгнула лягушка. Судя по площади руин, много лет назад здесь был храм или убежище. Говорят, они были построены архонтом Соли во время войны архонтов. По Лиуэ ходят слухи, что она была слишком нежной для архонта. Не понял. Судя по площади руин, много лет назад здесь был храм и убежище. Говорят, они построены архонтом Соли. Во времена войны архонтов по Лиуэ ходят слухи, что она была слишком нежной для архонта. Не совсем понял. Соль была нежной? В жерновах беспощадной войны божеств люди были слишком крохотными и слабыми созданиями, но архонт Соли не хотела участвовать в войне бессердечных архонтов, и вместо этого собрала невинных людей, тех, что пострадали от жестокой войны, и привела их сюда. В миг, когда мир был перевернут с ног на голову, она дала им любовь и утешение, и всегда старалась подтолкнуть архонтов к былому миру. Кажется, остальная часть города давно затонула в русле реки Бишуй, и лишь фундамент храмов чудом уцелел. Архонт собрала группу последователей, которые смирно жили вместе, и именуемым сейчас соляными землями. Этот город простоял несколько столетий и пал лишь вместе со своим архонтом. Добрейший архонт вовсе не погибла в войне архонтов, а пала от рук предавших ее смертных, которых так любила. Засранцы! Он был первым королем смертных, и он же был последним, хотя некогда он, как и все, искренне любил архонта Соли. Из-за своей человеческой натуры он не мог постичь жертвенной любви божества, чтобы обрести силы для защиты и ведения войны, чтобы доказать, что в современном мире нет места нежности и доброте. Он взял в руки меч и убил одинокого беззащитного архонта. И так храм Соли разрушился вслед за смертью своего архонта. И городу смертных пришел конец. И это был конец горьким, как соль. Что касается судьбы короля, тут есть несколько версий. Возможно, он в течение многих веков продолжил править в одиночестве на руинах города, а когда отгремела война и руины ушли под воду, из его посоха выбрались черви, а его тело превратилось в прах. А может быть, убив божество, он не вынес тяжести своего проступка и вслед за этим покончил с собой. В общем, те люди, что некогда купались в благословности архонта Соли, рассеялись по всему Лиуэ. Свои истории они принесли в тихую гавань Лиуэ, управляемую геоархонтов, и там эти истории получили шанс дожить до наших дней. Говорят, тело архонта Соли до сих пор лежит в глубинах руин, и хотя оно давно уже превратилось в кристаллы соли, но оно все же еще находится в той позе, в которой и было, когда архонта пронзили мечом. Блин, было прикольно посмотреть, найти. На горизонте начали собираться темные тучи. Видимо, приближается ливень. Мне стоит поторопиться, дальше я направляюсь на северо-запад к пику Цинце. Надеюсь, что смогу добраться до туда до того, как дождь разойдется. И еще надеюсь, что в такой спешке не потеряю дневник. Блин. У меня на языку была шерсть. Я начинаю руками убирать шерсть, и становится во рту еще больше шерсти. Можно я запью его? Ай, извините. Что?
Ё-моё. Тенра... Так, я пытался разобраться с свечом, но трансляция жестко лагала, потому что ты много битрейта выдал ей. Мы закончили читать дневник Руальда, Искателя приключений, том 1. На очереди Хроника... Где название? Убери. Окей. Хроника Заоблачного предела. Мы ее читать не будем, потому что у нас нет первого тома. Мы ее пропускаем. Мы будем читать культурные традиции хиличурлов. Чат, мы сейчас такими культурными хиличурлами станете, с ума сойдете. Эта книга... Окей. Приятного питья, спасибо. Итак, социальная структура общества хиличурлов. Хиличурлы явно придерживаются простого первобытно-общинного строя. Они собираются небольшими племенами и предпочитают жизнь в безлюдных пустошах. Что касается самих племен, их структура напоминает большую семью. В племени хиличурлов самым большим влиянием обладает шаман. Согласно данным полевых исследований, шаман является старшим среди своих соплеменников и играет в племени роль главы семейства, способного благодаря большому опыту решать крупные проблемы и принимать стратегические решения. С помощью сил элементов он также защищает свое племя. Шаманы выделяются среди своих соплеменников необычным внешним видом. Они всегда носят особые рогатые, смеющиеся маски со щелями на месте рта и глаз. В руках у них примитивные шаманские посохи. Все время эти представители хиличурлов бормочут себе под нос непонятные песни или проклятия. Статус хиличурла в племени зависит не только от его возраста. Во многих племенах вместо шамана племени руководит самый крупный и сильный член, и кажется, сами племена под таким руководством становятся более воинственными. Этих воинственных вождей можно легко распознать по крупной фигуре и броским маскам, тоже украшенными рогами. Из-за враждебности хиличурлов к чужакам и ввиду языкового барьера нам очень сложно исследовать механизм распространения ресурсов внутри племени. Но согласно донесениям патрулей Орда Фавониус, можно предположить, что распределение ресурсов происходит по принципу каждому по потребностям. Поэтому хиличурлы одновременно являются и воинами, и собирателями. Но некоторые хиличурлы, больше внимания уделяющие сражениям, могут посредством усердной работы стать основой ударной силы в бою. Например, если племя долго живет в неблагоприятных условиях, такие особые бойцы высоко ценятся вождем племени. Интересно, что несмотря на низкий интеллект и первобытно-общинный строй, хиличурлы, видимо, имеют уникальные способности к контролю элементов, что чаще всего заметно у шаманов. Но что касается людей, то им обычно нужен глаз бога для развития способностей по контролю элементов. Поэтому вопрос, как хиличурлы могут овладеть элементами без глаза богу, по-прежнему требует глубокого изучения. Том 2. Духовная жизнь хиличурлов. Подобно жителям 7 королевств Тейвата, хиличурлы тоже обладают собственной системой вероисповедания, но тем не менее поклоняются не современным 7 архонтам, а абстрактным силам элементов. Например, племена хиличурлов, проживающие на земле Манштата, как и другие его жители, поклоняются Анема. А это не поклонение Анема Архонта Барбатосу, а их собственное поклонение силам ветра. Вот теперь понятно почему. Более того, в одном племени могут вместе проживать хиличурлы, поклоняющиеся разным силам. То, каким именно силам поклоняются хиличурлы, можно узнать по орнаменту масок и цвету пигмента, которым он раскрашивает тело. Спасибо же, Пастик.
Согласно полевым исследованиям, шаман, возглавляющий жертвоприношение и отвечающий за ритуал поклонения, может красить свою шерсть разными красителями, и цвета их соответствуют цветам всех сил, которым поклоняются хиличурлы этого племени. Одежда и украшения шаманов качественнее, чем у обычных хиличурлов, но ввиду их низкого интеллекта трудно представить, что эти изделия созданы их руками. Шаманы играют роль духовных лидеров племени. Самым важным в ритуалах поклонения хиличурлы считают песни и пляски, и чаще всего танец задает шаман. Песни их — это в основном гимны элементам. Если после охоты осталось мясо, хиличурлы могут провести ритуал жертвоприношения с его использованием. Жертвоприношением с использованием мяса? Алло, жертвоприношение уже было, он же должен быть живой. Несмотря на то, что хиличурлы часто собирают или отбирают у путников деньги, драгоценные камни или другие сверкающие предметы, мясо кажется единственным предметом, использующимся для жертвоприношений. Кажется, у хиличурлов нет понятий прошлого и будущего, есть только настоящего. Они не могут сознательно делать запасы продовольствия на будущее. Также не помнят и об ушедших предках. Хотя в местах проживания племен можно найти множество надписей. Многочисленные исследования подтверждают, это всего лишь грубые копии надписей и рисунков древних руин, а не самостоятельное творчество хиличурлов. Некоторые племена хиличурлов разбивают лагеря прямо в древних руинах, будто испытывают неодолимую тягу к подобным местам. Однако сейчас мы пока не обладаем достаточными сведениями для того, чтобы определить, что связывает их с этими потерянными древними цивилизациями. Том 2. Таинственные отшельники. В племенах хиличурлов встречаются огромные загадочные гиганты. Они не только обладают невероятной физической силой, но и могут управлять элементами. Они используют силу элементов, чтобы усилить свое тело, как для защиты, так и для нападения, что делает их поистине непобедимыми. Этих огромных соплеменников хиличурлы предпочтительно называют лава, что можно перевести как король или лидер. Однако в действительности они, похоже, не принимают участие в управлении племенем, а наоборот предпочитают одиночество и избегают полных почтения взгляда других хиличурлов. Люди крайне редко встречаются с этими колоссами, но даже самые опытные искатели приключений с большой осторожностью посещают регионы, где есть вероятность столкнуться с ними. Я не понял. Я их еще не видел, или это вот эти щитовики, потому что... Чат, походу, умер. КВ2, привет. Да, потому что любимый стримит. Привет. Потому что мы читаем, поэтому такая беда. Том 4. Культурное разнообразие среди... Стоп, не понял, не хватает тома? Нет, все нормально. Культурное разнообразие среди хиличурлов на примере племен, проживающих в Манштате и в ущелье Дадаупа. Местное племя очень любит поесть и выпить. Вот мы про них знаем. Нам рассказывали уже. Мясное племя очень любит поесть и выпить, поэтому в лагерях они строят свинарники для выращивания и содержания кабанов. Не понял. Только что мы прочитали выше, что хиличурлы не делают запасы. Но если они для еды выращивают кабанов, это значит, что они делают запасы. Алло. Это же так не работает. По сути, это мясо. Типа они понимают, что они сейчас его вырастят, и в будущем у них будет еда. Тут одно с другим не сходится. Ладно. К тому же среди них есть свинопасы, чья задача приглядывать за кабанами. С помощью пирослаймов они создают природные печи и варят в огромных котлах мясной суп. Все члены племени получают порции согласно их потребностям. Стелла, спасибо за подарочек. В их племенах самым привлекающим внимание объектом является арена для боев. Похоже, любой, кто оказывается на арене, воспринимается как тот, кто принял вызов племени, и тот, кто был
Сакра, спасибо, Акижан, спасибо, Стелла, спасибо. Можете не донатить, это прям не про то стрим. Похоже, любой, кто оказывается на арене, воспринимается как тот, кто принял вызов племени, и тот, кто был сброшен с нее, становится объектом для насмешек. Члены сонного племени склонны к дремоте. В любой непонятный момент, в любой подходящий момент, простите. Они даже возводят примитивные жилища для более комфортного сна. И кровати им служат мягкие и теплые шкуры диких зверей. Возможно, потому что эти хиличурлы хорошо высыпаются среди своих собратьев, они являются наиболее хитрыми и сообразительными. Какие? Племя затмения. Самое оккультное во всем Манштате. Их сильная сторона — это не мускулы и не хитрость, а мистические силы. Их вера отличается от обычного поклонения хиличурлов элементам. Объект их поклонения верно схож с символом затмения. Их шаманы лучше владеют силами элементов, чем шаманы других племен. В центре лагеря племени затмения расположен самый высокий трон, подготовленный для главного шамана. Все, мы закончили читать традиции хиличурлов. Так, мы тогда вот это не будем, вот это вот так вот. Баллады оруженосца. Это про меня. Я снова с Ютуба на Twitch перенашел. Типа тоже мясо можно завалить, а можно свежим. Да, но это запас. Не запасы могут быть на зиму. Нет, стоп. Мы только что выше прочитали, что у хиличурлов нету понятия о том, что о прошлом и будущем. Типа у них нету, они живут сейчас. Вот сейчас. Он захотел сейчас покушать, пошел, поел. Но когда ты делаешь какой-то запас, то есть даже если ты условного кабана выращиваешь, это твой запас на будущее, чтобы в будущем ты мог его приготовить и съесть. Поэтому вот это 100% не сходится. Поэтому это беда. Так, баллады оруженосца, том 1. Так, я исходил все улицы Манштата вдоль и поперек, полной грудью вдыхал его воздух. Переисполненным горя и веселья я видел как аристократов полных высокомерия, так и абсолютно несчастных бедняков. А мрачные улицы, подобно паучьим сетям, делили их четко и беспощадно на две далекие друг от друга касты. Кажется, что в глубине ночи поют колокольцы. Но это звенят кандалы, сковавшие дух угнетенных. Я патрулировал ночные улицы Манштата, но на которых мои начальники и сослуживцы однажды кричали: «Мы звездные рыцари! Поднимем же головы и отринем страх! Только мы под знаменем, сверкающим в звездном свете, способны защитить Манштат». Но я не поднял голову к звездам, не взглянул на знамя, я не мог оторвать взгляда от той грязи, что скопилось в потаенных углах улиц. Обедневшие торговцы беззвучно рыдают, старые солдаты испускают тяжкие вздохи. В мертвой тишине полночи отвергнутая аристократами девчонка взывает к милости Барбатоса. Горько воет ветер. Мне прям трудно читать, когда я вижу, что это вот что такое балладное стихотворенное, мне прям вообще еще труднее. Горько воет ветер, стучась в ворота собора, в потоках своих несет скорбь угнетенных, и стоны их разбиваются о роскошные дворцовые стены. Каждой матери стон, каждого ребенка плач. Их достаточно, чтобы пробить самый крепкий щит. Их достаточно, чтобы согнуть самый острый клинок. Этот горестный клич вызывает в теле дрожь.
но в высоких дворцах и замках, величественных святилищах, где гуляет западный ветер, там стонов беспощадных не слышат люди. Том 2. Спасибо за подарочек. И вот однажды на рассвете ступила на улице Манштата девушка-танцор, для которой свист клинка был песней, хотя на руках и ногах ее звенели оковы. В молчании ее зарождалась песня. Это вот эта девушка, которая приезжала на конкурс, Господи, забыл. Венесса. Так, она была рассветом для бродячего ансамбля. Она же стала закатом для аристократов, убийц и злодеев. Некогда я спросил ту девушку: зачем ты пришла, почему свергла наших аристократов? Ведь ты же знала, что они предводители наши. Тогда почему они приказали вам строить стену? Прозвучал тогда ее голос, словно порыв нежного ветра. Если ты считаешь себя другом ветров, значит, некогда вы были от них свободны. Своим томившимся одиночеством слушателям она рассказывала притчу о том, что у аристократов были великие предки, рассказала легенды об ангелах и о богах и ужасных драконах, о божествах и народах, на земле живших. Все мифы ее нашли место в балладах и песнях, которые с ветром разлетелись по разным странам. На арене аристократов ее меч спел еще одну песню. Она последней была, она была совершенством. Потом не имевший имени рыцарь унес окровавленный меч той девушки по полю боя, предал этот клинок земле в месте, где испокон веков собирались ветры. Спасибо за подарочек. Как мне трудно это читать. Прям беда. Так, мы это не читали. Так, новая книга. «Сердце родника». Том 1. Крутки будут? Да, будут, но потом. Ура, он начал понимать лор понемногу. Я в процессе. О, привет, всем привет. Да, это Геншин. Это Геншин, но я напомню, мы просто читаем книги Геншина. «Сердце родника», том 1. Осеянный струями лунного света, плачущий мальчик загадал желание роднику. Фея из далеких миров, жившая около этого родника, тихонько прислушивалась к его невысказанной просьбе. У родниковых фей вовсе нет ни воспоминаний, ни глубоких желаний. Они эссенции воды, близкие потомки ангелов. Спасибо за подарочек. Спасибо большое, Стелла. Поэтому любопытная фея вышла из воды и услышала в слезах мальчика шепот его сердца. Ей стал интересен этот хрупкий юный плод жизни. Молчаливая фея вытянула свои бесформенные пальцы, холодные, как вечная роса, как вечерняя роса, и слабые, как потерянное счастье, и коснулась щек и лба мальчика. От чужих прикосновений мальчик очнулся от дум и, подняв голову, встретился взглядом с феей. «Ты можешь исполнить мое желание?» – спросил мальчик. Родниковая фея была удивлена и озадачена столь прямым вопросом, но говорить она не могла, а потому лишь едва кивнула. Мальчик довольно убежал. Он не знал, что родниковая фея одинока, у нее не было ни друзей, ни родственников, и большую часть своих знаний она потеряла. Лишь когда она смотрела на тронутую рябью отражение луны в ее озерце, куда непрерывно текла выбившаяся из камней вода, фея медленно обретала способность думать, постепенно училась имитировать обрывки речи. Любопытная фея смотрела на этот мир с удивлением и любовью, с детской чуткостью. Она радовалась лисице и тайком журчащей
жующей ягоды белки, грустила, когда черные тучи заслоняли собой звезды. По отношению же к тому мальчику, встреченному ею в ночи, у феи в сердце... Что происходит? Раз, два, три. Так, у меня теперь вопрос к Твичу. К Твичу Ютубу. Раз, два, три. Слышно? Раз, два, три. Всем привет. Тис, привет. У меня, походу, YouTube Twitch отвалился, мне не отвечают. Раз, два, три. Подождите. Слышно? Ну, так слышно. Что значит «ну так слышно»? В смысле, так плохо? Сейчас, у меня просто на ползунке сейчас ползунок перестал. YouTube работает. Все, окей. Ползунок перестал в OBS дергаться. Все нормально слышно. Спасибо большое. Все норм. Это история про прошлое Спрингвилла, к слову. Я пока про Спрингвилл ничего не понимаю. Ну, типа, я отсылок к Спрингвиллу не вижу. Так, по отношению к тому мальчику, встреченному ею в ночи, у феи в сердце клатакали... Что? Клатакали... Я не знаю, это слово тоже не знаю. Спасибо за подарочек. Сложные и непонятные ей чувства. У одинокой феи... Макс, спасибо, не отправляй. У одинокой феи не было ни сил, ни знаний, ни возможности осуществить его желание, но она могла разделить с ним его желание, черпать из его тоски жизнь и делиться ею. Том 2. Глядя на отражение луны, подрагивающееся в водной ряби, мальчик рассказал источнику все, что было у него на сердце. Из его слов фея много узнала о нем. Он же, благодаря ее молчанию, сильно уверовал в себя. Родниковая фея вдруг осознала, что в мире гораздо больше прекрасного, чем свет луны и ягод, и гораздо больше мрака, чем тучи и затянувшие небосвод. Мальчик рассказал ей о лесах, о городах, о стенах и делился с ней своими радостями, горями и страхом. Она слушала его, и с каждым днем этот неидеальный мир, в котором она находилась, все сильнее очаровывал ее. Когда мальчик страдал от собственного бессилия, родниковая фея нежно и молчаливо стирала с его щек слезы. Из них она узнала еще больше о мире за пределами ее родника. Слезы капали в воду, и фея очищала их и превращала в сладкую воду, приносившую мальчику приятные сны. Мальчик забывал горе, и что терзало его в минуты бодрствования, и встречался с молчаливой родниковой феей в своих снах. Всякий раз, когда это случалось, безмятежно спящая в осиянном лунным светом пруду фея тоже улыбалась. Чистая роса лелеяла сны мальчика, а эти сны наполняли душу одинокой феи. Во снах родниковая фея рассказала мальчику о далеком измерении Гидра. Она говорила о своей родине, синей, словно сапфир, пела о своей тоске изгнанницы. Серьезно? Вздыхала о том, что покинула и к чему стремится. В этих снах мальчик превращался в молчаливого слушателя, и теперь уже он вытирал ей слезы и делил с ней счастье. Вот так родниковая фея с помощью снов и воспоминаний мальчика получила умение говорить. Вот так мальчик и фея стали неразлучными друзьями. Том 3. В ночь, когда ветер стих, а в пруду отразилась полная луна, мальчик впервые услышал голос феи. По природе своей феи гораздо нежнее и чувствительнее людей, и мальчик был восхищен ее ласковой, направленной речью. Но, будучи гораздо нежнее и чувствительнее людей, фея увидела в глазах мальчика трепетные мысли и обещания. Что?
трепетные мысли и обещания, что вот-вот сорвется с его губ. И вдруг фея испугалась. Жизни смертных сильны, но коротки, и мальчик однажды вырастет, однажды состарится, когда юность и невинность увянут, как он отнесется к потомкам чистым элементам? Что? Как он отнесется к потомкам чистым элементам? Когда жизнь его подойдет к концу, будет ли он винить себя за то, что одним детским обещанием изменил всю свою жизнь? Родниковая фея была чиста и добра, но она не понимала человеческой любви. Она никогда не видела человеческих чудес и не придавала значения многовековым изменениям. Поэтому она боялась расстаться. То, что людям кажется верностью, подобные чуду духи считают лишь кратковременным удовольствием. Духи считают лишь кратковременным удовольствием. А обратить же вспять годы для любимого человека не могут даже духи. Нежная родниковая фея не смогла бы вынести наступление этого дня, а поэтому остановила мальчика поцелуем. Но мальчик, будучи по-юношески наивным, воспринял ее отказ, ее холодный поцелуй как согласие с его обещанием. В тот момент фея твердо решила, что сможет пережить неизбежное и расстаться с ним, а мальчик поклялся, что всегда будет рядом с ней у ее родника. Том 4. Шли годы, мальчик вырос, завел новых друзей, познал новый опыт. Родниковая фея по-прежнему пела ему нежные песни, как в юности. Так продолжалось до того дня, пока она в конце концов не покинула его и не перестала видеться с ним. Господи, можно я попью? Не сливались больше речи с журчанием родника, не отражалась больше на его беспокойной поверхности серебристая луна. Родниковая фея неожиданно осознала, что хотя и нашла свое пристанище, хотя и было в ее жизни мимолетное счастье, она так и осталась одинокой. Мальчик, который уже давно не был маленьким мальчиком, не мог постигнуть ее уход и винил себя в своем одиночестве. Возможно, она была лишь детской грезой. Так он размышлял, слушая журчание источника. Но тот холодный поцелуй был реальным, как ветер, что однажды играл в ее волосах. Внезапно он осознал, что хотя он встречался и расставался с бесконечным множеством друзей, пережил бесчетное количество приключений и вернулся бесконечно много раз, но все равно остался одиноким. И после этого, как и много лет назад, слезы его закапали в пруд, полились на тронутое рябью отражение луны. Но в этот раз родниковая фея не пришла. Она упорно не оборачивалась к нему, считая, что лучше уж она останется детской мечтой, гостем из далекой страны, чем нарушит клятву любимого человека своей почти бесконечной жизнью. Есть легенда, что каждый раз, когда на землю проливается дождь, капли, попадающие в пруд, смешиваются со слезами родниковой феи. Тот мальчик даже в старости верил подобным сказкам. К несчастью, сбежавшая от своих чувств родниковая фея тоже в них не сомневалась. Беда. Пью чай каркаде-имба. Приятного чаепития. Так. Сердце родника прочитали. Записи бродяги. Книга, том 1. Под ярким светом луны медленно набирают силы морские песни. Некогда в Лиюэ жил человек, управляющий огромным боевым кораблем.
и охотившийся на морских животных. В народе его называли капитан. Капитаны украшали свои корабли костями убитых морских животных, чтобы доказать свою храбрость. Но в переливчатых морских песнях моряков, тем не менее, редко встречаются темы охоты на морских животных. Так было вовсе не потому, что капитаны не желали славы и не спешили хвалиться подвигами. Дело в том, что в эпоху неспокойных морей считалось, что слова о крови в песне приносят несчастье. И так этот капитан с двуручным мечом легко обходил морские рифы и скрытые течения, бурлившие на просторах океана. Он не боялся ни воя штормов, ни рева морских чудовищ. Темные глубины безбрежного океана были для него бескрайними охотничьими угодьями. И сеющие страх и хаос морские животные часто оказывались на борту корабля в качестве его трофеев. Но дикий, как волна капитан, кажется, никогда не понимал переживания обычных людей. Его жизнь состояла лишь из долгих поисков и охоты, из запахов сырой рыбы, из соленого бриза, из тоскливых песен огромных китов. Моряки боялись и любили его, и часто беспокоились из-за странных идей, оплетавших его, как морская трава. И так его корабль в вечном холодном молчании упрямо шел вперед, в далекие просторы жестокого океана. Лишь та вечно взывавшаяся над носом корабля девушка могла немного растопить лед в глазах капитана. Эта девушка, затерянная в шуме волн, была его путеводной звездой. Она пела песни вместе с китами, направляя рассекающий ветер и волны корабль к водам, где нашли пристанище морские монстры. Девушка, которая вела корабль, в песнях своих молилась морю, возносила хвалу каждому ветерку и каждой волне. Внемли со мною пению китов. Что такое? Да отзвуку шороха волн. Когда волны и ветер будут попутны, отправляйся в глубины вод. Помолись ушедшей богине, той, кому я служу, бей поклон. Я сплету из течений карту, укажу острых рифов обход, чтобы те, кто тебе верил души, вновь вернулись в родимый дом. Не могу читать ни песни, ни стихи. Песня стихла, и капитан с радостью приказал отплывать. Огромный корабль медленно выходил из гавани, рассекая сверкающие в лучах рассвета волны. И как и раньше, эти слова были началом истории о скитающемся в морях капитане. Все, том 1. Тенра, давай книги на рэп читать. Не могу читать рэп. Так, это мы не читаем. Вот это мы читаем. История пьяницы. Том 1. Ну что? В стране вина и задуванчиков всюду звучат хвастливые слова и сплетни. Через шумных пьянчуг эти причудливые слухи разлетаются еще дальше. Они похожи на пьяный вздор и на неверную походку. Этот вздор несущего, такие же нескладные, но занимательные. Говорят, когда-то давным-давно в Манштате жил один известный пьяница. Он, как и охотники Спрингвейла, в сезон охоты пил немало, но с каждым глотком пьянел все сильнее.
Он не мог оторваться от барной стойки, пока не спускал все деньги, что у него были. Каждую ночь он пьянствовал вдоволь. Однажды, когда он неверной походкой возвращался домой, он по ошибке забрел в волчий лес. Ныне Вольфендом. Это территория короля волков. Даже самые рациональные чужеземцы содрогаются от страха, попав под сенью мрачного холода леса. Старые охотники говорят, что волк севера собрал здесь стаи волчьих душ, чтобы они заступали дорогу всякому чужаку, вступающему на эти земли. Но в ту далекую эпоху глава волчьей стаи еще не пришел в те леса вслед за северным ветром. Еще не принес волчьим кланам порядок и спокойствие. Те леса были ареной для битв волков и в терних деревьях, о которых не ведал еще человеческий род. Они скрывали свои коварные забавы. Вот так известный пьяница из Манштата вторгся в волчий лес. Пьяница ковылял среди мрачных лесных теней, не обращая внимания ни на цепляющий за ноги мышистый горошек, ни за раздражающие шелещущие ветки. Довольно быстро за ним стала следить пара сверкающих изумрудно-зеленых глаз. То был одинокий волк. Он неслышно следовал за пьяницей, попутно шепча про себя: «Странно, как странно». За минувшие 100 лет еще ни один человек не осмелился войти в волчий лес, будь то вооруженный рыцарь или беглец в потрепанных одеждах. Даже аристократы и те не желали отправлять сюда своих рабов, боясь загневать дикие волчьи стаи и навлечь на свои земли ненужные проблемы. Но этот человечишка неожиданно смел, раз сам в одиночку пришел сюда. «Как странно», — шептал волк, следуя за пьяницей вслед и стойко терпя его удушающий винный перегар. Том 2. Так, всем известно, что волчье обоняние чувствительнее и острее человеческого в 1000 раз. От насыщенного запаха вина, исходящего от преследуемой жертвой, одинокий волк почти задыхался, зеленые глаза его слезились. Фу! Родившийся на равнине и выросший в лесах, одинокий волк никогда не был знаком с человеческой культурой. Хотя однажды он, проходя мимо Сидрового озера, случайно уловил слабый запах вина, но не совсем понял, зачем людям нужны распространяющие такой запах вещества. Наверное, это человеческое одной породы с грызунами. Он давно почуял меня и сейчас спасается бегством, выделяя ядовитые газы. Подумав так, он терпеливо, вынося запах вина, волк немного успокоился, чтобы наблюдать за пьяницей из окружающей его теней. Волки – звери осторожные и осмотрительные, но пьяные люди нет. Вино дурманит разум и вызывает головокружение, а иногда обостряет человеческие чувства сверх меры, позволяя уловить даже легкое движение ветерка. Пьяница сам не знал, как он обнаружил следовавшего за ним волка. Возможно, дело было в том, что одурманенный перегаром волк потерял ориентацию и в пространстве и больше не мог шагать, не наступая на шуршащие сосновые иглы, и тем самым привлек внимание жертвы. «Ты кто такой? Тоже туалет ищешь, а?» — спросил пьяница, протирая осовелые глаза. «А кто ты, человеческое существо? Почему от тебя так разит?» — угрожающе ответил волк, поводя носом и щелкая зубами.
Услышав хрипкий голос волка, пьяница не только не испугался, но и оживился. «Дружище, хотя я не знаю, как я на тебя напоролся, но у нас в Манштате есть традиция, нельзя выпивать в унынии, поэтому пока луна светит, я тебе лучше расскажу одну историю», — сказал он и пьяно икнул. Волк сначала собирался проигнорировать пьяные бредни и просто перегрызть пьянице глотку, но когда волк учуял резкий пьяный перегар, у него пропал аппетит, поэтому он неохотно ответил: «Эх, если подумать, то я не так уж и голоден. Так и быть, послушаю твой вздор». Пьяница потянулся... Что? Пьяница потянулся, потревожив несколько крохотных одуванчиков, и потом начал свой рассказ. Том 3. Говорят, что далеко в диких пустошах скитается волк-одиночка. Некогда он был волчьим королем и вел свое племя на поиски дома, на охоту и в битву. Такая жизнь подарила ему много шрамов. Он вел свое племя через равнины, через руины древних городов, через земли чудовищ и фей. Те земли были суровы. Глава стаи старел, и вслед за этим распадалась его стая. Прошло много лет, и от стаи остался только старый одинокий волк. Легендарные пустоши — это земля, лишенная чудес. Здесь есть лишь призрачные руины, оставленные древними архонтами, да пустые дворцы давно ушедших фей. Когда старый волк проходил мимо сереющего среди пустоши дворца, его внимание привлекли звуки музыки. Я никогда не слышал столь приятного пения птиц или насекомых. Я даже забыл о мучительной пустоте в душе. И тогда этот волк вошел в серый тронный зал, переступил разросшуюся на полу траву, прошел мимо разбитого саркофага, Портрет того, кто в нем лежал, сохранился до сих пор. Пройдя в покое, одинокий волк встретил девушку, которая играла музыку. Ее кожа была сера, как пепел, а глаза опущены. Тонкие пальцы ласкали струны хрупкой лютни, используя давно забытую траурную мелодию. Волк сел перед бледной девушкой и вмиг забыл о голоде, жажде и одиночестве. Он внимательно слушал беззвучную песню девушки. В глубоком прошлом... Можно я попью секунду? В глубоком прошлом стрекот цикад осенними ночами был напевом изгнанников, был самой древней песней человечества. Они утратили родину, где с ними жили архонты. Вместо нее остались лишь песни и воспоминания. Последний певец и первый пророк, он сыграл финальный аккорд, восседая в небесных залах. А маленькие феи, развившиеся в лесу, тоже были привлечены ее пением, и одна за другой прилетели, чтобы выразить свое почтение. Что это за песня? Недоуменно спросил волк. Он понял каждое слово, каждую букву, каждую ноту. Однако язык девушки был ему незнаком. Он отличался от языков других живых существ. «Это песня феи», — тихо ответила бледная девушка. «В далеком прошлом это была песня, которую мы создали для диких людей, но сейчас мы поем ее, чтобы вздыхать о нашей судьбе». После этого волк стал неуклюже петь под мелодию девушки. Голос волка звучал холодно и рвано. Он был наполнен скорбью. «Что ты поешь?» — спросила бледная девушка. «Это наша песня», — ответил волк. «Какая уродливая!» — безжалостно заметила девушка, тронув струны лютни. «Но ты можешь петь вместе со мной».
Пение волка и девушки эхом разносилось по залам старого дворца. Говорят, что нынешние искатели приключения, проходя в тех местах, спасибо, Шарлотта, проходя в тех местах, по-прежнему могут услышать собственное гармоничное музыкальное эхо. Особое гармоничное музыкальное эхо. И все. Волк разочарованно облизнул губы. «Давай лучше я расскажу тебе историю». Волк прочистил горло и начал говорить. Том 4. Говорят, первое вино в Манштате появилось в эпоху лютых северных ветров, во времена соперничества королей льда и снега. Уязвимые перед ледяными штормами люди гнали вино из ягод, чтобы избежать обморожения и найти храбрость для взгляда в лицо снежной бури. В те времена снег покрывал все земли Манштата, и одуванчики еще не росли. Говорят, человек, который первым изобрел вино в Манштате, был ужасно небрежен. В племени, окруженном льдами и снегами, и преодолевшему великие трудности, чтобы охотиться и пахать землю, он добывал пищу. Человека редко можно встретить среди ледяных равнин, но устойчивые к холоду маленькие зверьки рано или поздно прокопают подземный ход и тайком съедят хранимый под землей провиант. Поэтому племя постоянно нуждалось в людях, которые патрулировали бы пещеры, где хранилась еда, и затыкали бы дыры, проделанные грызунами, да и ловили мелких подлецов, крадущих снедь, чтобы сохранить еду для людей племени. В те времена охранять темные пещеры нужно было особенно тщательно, иначе хранящаяся в них еда могла сгнить. Но иногда маленькие скрытные существа тоже могли сыграть с людьми злую шутку. Воспользовавшись невнимательностью небрежного и безрассудного человека, фея ветра приняла облик лисы и спряталась в груди ягод. Лисы? Так она заставила ягоды забродить. В животе у того человека было пусто, и поэтому он первым делом вкусил ягод. Терпкий вкус забродивших плодов опьянил его, и сок, который был отжат из этих ягод через звериные шкуры, был назван вином. Этот небрежный человек, открывший вино среди ледяных пустошей, стал первым пьяницей. Говорят, он также стал первым человеком, заблудившимся в стране грез из-за пьянства. В его первом хмельном сне он превратился в одинокого волка в далеком будущем или в далеком прошлом. Он бился насмерть со своими сородичами, добывая среди ветров и снега пищу для рода человеческого. А там же он встретил первую фею. Люди и волки – существа, сбивающиеся в стаи и не выносящие одиночество, но появление нового вина сделало их сны... Кусыч мурчит мне тут... взаимосвязанными, но их отношение ко снам резко изменилось. Люди, прежде видавшие только снега и бури, устремились в пустоши вслед за одиноким волком, но волк в глубине души боялся человеческих желаний. Он не понимал, зачем люди идут на поводу опасных хмельных иллюзий и ищут в них надежду, но больше того волк боялся, что в человеческих снах не сможет понять, кто он, одинокий волк или человек с волчьей душой. Поэтому волк поклялся не прикасаться к человеческому яду и отринуть соблазны вина. Пойдем. Помурчи в чатик. Ой, не надо, не бей. Вот. Так, что услышать вина? Так как волки — это
это не народ ветра, их родина — это не страна вина и песен. Поэтому там, среди пустышей и лесов, куда ушли от людей волки, редко можно услышать запах вина. То, что вы называете вином, пришло от волков, ничего себе. Самодовольно сказал волк пьянице. Он обернулся и обнаружил, что пьяница забылся безмятежным сном на мягкой подстилке из сосновых игл. Одинокий волк обреченно фыркнул, отодвинул пьяницу в сторону и ушел, погруженный в свои мысли. Вот это история. Так, это мы не читаем. Лесной бриз, это мы читаем. Теперь мы читаем «Лесной бриз», том 1, сборник стихов. О боже. Лесной бриз и озерный бриз. Привет. Капец, я поздно, вы, наверное, уже скоро заканчиваете. Да, я заканчиваю через полчаса. Привет, как дела? Все нормально. Капец, не думал, что это будет так интересно. Я сразу извиняюсь за мое чтение, я буду стараться. Мне вроде уже легче, но у меня все равно слова прям... трудно объяснить, что такое дислексия, вам проще загуглить, но у меня меняются очень часто местами слова. Я сейчас прям себя перебарываю, чтобы читать правильную последовательность. И у меня есть как будто пятна в буквах. То есть я смотрю на слово, я его вижу, но как будто некоторые буквы закрыты прозрачными пятнами. Я вижу буквы, но как будто не вижу. Я не знаю, как это объяснить. В общем, из-за этого я читаю слова не те, или могу даже какое-то простое, допустим, вы, наверное, слышали, я могу какое-то сложное слово очень быстро прочитать, а потом будет обычное слово, там, из 5 букв, и я буду сидеть на нем тупить. К сожалению, так сейчас работает мозг, ничего с этим не могу поделать, простите. А тебе прям диагноз поставили? Нет, мне не ставили диагноз, но это то, как проявляется дислексия. То есть для нее не нужно идти в больничку. Это достаточно простая штука. Или ты просто торопишься, и тебе не хватает начитанности. Начитанности вслух у меня очень мало, это да, но я не тороплюсь, нет. Читал вслух я, правда, очень мало. Типа, я про себя читаю очень много, но, опять же, не на русском. Но вот то, что я описал, у меня вот... То есть это же не начитанность и не быстрота, то, что я не могу видеть слова, как они есть. Типа, я их вижу иначе. А иногда, вот эти дырки. В общем, ладно. Я иногда вижу цифры вместо букв. Вот это глюки. Нет, у меня такого нету, если честно. У меня именно вот то, что вот эти пятна мешают очень слова читать. Так вот, это сборник повествовательных стихотворений, состоящих из 2 томов. В них ученые записали и упорядочили множество песен, исполняемых бесчисленными манштатскими бардами. Зачастую барды придумывали ложные истории для того, чтобы завоевать аудиторию и заработать на несколько монет больше, поэтому большинство их работ имеют крайне низкую достоверность. Только вплетенные в них нити, воображение и красноречие позволяют песням оставаться популярными по сей день, пережив ветра времени. То, что должно быть спето, произошло в дни былые, когда архонты еще ходили по земле. Поэт закончил свой рассказ в руинах о Венессе и начал рассказывать историю о великом драконе ветра я думал, это имя. То, что должно быть спето, произошло в дни былые, когда архонты еще ходили по земле. Дракон, одаренный ветрами, родился в эту эпоху мифов и чудес высоко в небесах. Он медленно спустился вниз на землю и с любопытством осматривался вокруг. Он прилетел в деревню, но перепуганные жители стали бросать в него камни. Дракон не мог понять, почему они кричали в страхе. Он прилетел на кладбище и услышал лишь плач скорбящих людей. Дракон не мог понять их горестные речи. Он прилетел в яблоневые сады,
Но фермеры, потерявшие свои деревья, проклинали его. Дракон не мог понять, почему они кричали на него в гневе. Мир был слишком сложен для молодого дракона. Он ничего не мог понять. Он не сдавался, но он не сдавался. И вот однажды дракон услышал музыку, льющуюся из струн небесной лиры. О, это же про Анемархонт. Небесные лиры Анемархонта. Да, это про Барбатоса. Очарованный его музыкой и стихами, дракон ветра приземлился рядом с бардом, которому нет равных ни на небесах, ни под ними. Люди очень испугались, ибо могущественные элементальные драконы и правящие землями архонты не переносили вида друг друга. «Узри его красоту и великодушие», — сказал бард ветров. «Но мы не знаем, о чем он думает», — сказали люди. Музыка и стихи одинаково завораживали как драконов, так и людей, мечтавшие быть понятым людьми. Дракон решил остаться с бардом, чтобы изучить человеческую речь и искусство поэзии. Будущие поколения поклонялись ему как одному из четверых ветров, хранивших Манштадт. Это про этого Двалина. Древнее королевство встретило черный закат. Светлая жемчужина потеряла свой блеск. Белый шелк потерял цвет, а золото больше не сверкало. Так начиналась другая история. Она произошла в затерянном королевстве Каинриах. По идее, это так читать. Кысыч, не дери диван. Алло, пес. Династия Черного Солнца пала, и беда распространилась по всему королевству. Алхимик по имени Злото, развращенный собственной жадностью и амбициями, создал армию теневых монстров. Чуть не прочитал теневых клонов. Теневых монстров. Дурин, черный змей-дракон, поднялся из моря, бросив свою тень на Манштадт. В этот момент у рыцаря Львиного Клыка не было преемника, и рыцари Фавония не могли поднять Соколиное знамя. Бесперерывные молитвы взывали к барду ветров Архонту, настоящему хранящему Манштадт. Струны небесной лиры запели вновь, направив дракона ветра на помощь народу. Будучи последней надеждой и обороной Манштадта, дракон ветра бился с змеей-драконом насмерть среди бушующих ураганов. В конце концов, дракон ветра одержал верх, и он разорвал глотку змеи-дракона, хлебнув его ядовитой крови. Кровь злого дракона была словно искаженное золото. Она обладала силой разрушать горы и отравлять землю. Дракон ветра защитил Манштадт ценой своей жизни, но единственного он желал быть понятым людьми, и вот он погрузился в глубокий сон. Небесная лира заиграла печальную мелодию. Как проснешься ты из глубокого сна, расправь крылья свои и живи свободно. Драконы рождены, чтобы парить в небесах. Все существа, что живут на земле, постигнут твою красоту. Если человек прожил свою жизнь достойно, после смерти он возвращается бабочкой в наш мир. Те же люди, чью душу переполнял гнев и порок, вернутся в наш мир слаймами. Но лишь ничтожная часть жизни, рожденной стихией, может воплотиться в опасных монстров. Элементальные драконы являются редчайшими стихийными существами, но обладающие силой, равной богам. Том 2. Том о драконах.
Выдержка из исследований культурных обычаев Королевства Ветра и более известного как записи обычаев и культуры за авторством Джейкоба Маска. Его мы знаем. Волка-рыцаря Бореалис, льва-рыцаря Львиного Клыка, сокола-рыцарей Орда Фавониус и дракона Ветра Двалина издавна называли 4 ветрами, охраняющими Манштадт. После того, как рыцарь Львиный Клык освободила Манштадт, был сформирован Орда Фавониус. Позже к ним присоединился и рыцарь Бореалис. У меня так флешбэкает в Half-Life. В городе постепенно сложилась традиция поклоняться 4 ветрам. Но все же древний дракон Ветра Двалин появился раньше всех. Примерно 100 лет назад на этих землях царил хаос. Тьма распространялась повсюду, оскверняющая все, к чему прикасалась. Злобные твари и мерзкие варвары бродили по обугленным землям, заставляя людей прятаться за городскими стенами. То были особенно трудные времена для Манштадта. У рыцаря Львиного Клыка не было преемника, а рыцари Орда Фавониус потеряли многих своих храбрых мужчин и женщин во время ожесточенных войн. В самую пору невзгоды еще и Дуин, оскверненный драконом неизмеримых сил, начал атаковать Манштадт. Молитвы людей Манштадта разбудили Архонта Ветра, и его воля вызвала дракона Ветра Двалина. Будучи последней опорой Манштадта, Двалин сражался с Дурином насмерть. Результат этой битвы легко увидеть. Останки Двулина все еще спят в заснеженных вершинах к югу от Манштадта. О, это мы там были. Но финал той битвы до сих пор затерян во времени. Говорят, что Двалин разорвал горло Дурину, и они вместе упали с небес. Тело Дурина замело снегом, а Двалин, призванный на помощь Архонтам Ветром, погрузился в глубокий сон. Люди привыкли верить, что Двалин будет просыпаться каждый раз, когда Манштадту будет угрожать опасность. Но во времена мира и спокойствия вера в 4 ветра была утрачена, а их храмы стоят пусты. Написано от руки, когда мы наконец-то осознали, что чудовище по имени Ужас Бури, с которым рыцари сталкивались много раз, был Двалин, один из 4 ветров. Враждебность его, образованная ненавистью, не могла быть рассеяна. Пробудившись от столетнего сна, Двалин принял страх за предательство людей, которых он защищал своей жизнью. Вот так вот. Что он читает? Я читаю книги, которые мы находили в Геншине. Это все книжки из Геншина. О мой бог. Так. Получается, только у меня нет 4 тома. Давайте это «Меланхолию веры» мы прочитаем, когда... На самом деле, я помню «Меланхолию веры» я вроде собирал в библиотеке. Как будто я не дособирал. У меня есть том 1, 2, 3. 4 нет. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одного тома не хватает. Давайте мы его тогда потом найдем. «Леса в море одуванчиков». Так, 1 тома нету. «Принцесса Кабан». 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5 и 7 есть. Но мы можем его прочитать. «Принцесса Кабан», том 1. В старых легендах говорится, что у всех зверей на земле были свои королевства. Тогда на месте Манштадта был обычный лес, где резвились дикие кабаны. Это было их королевством, в котором они счастливо жили под властью короля кабана, у которого была прелестная дочь. Во всем королевстве ее рыльце было самым красивым, клыки самыми белыми, а мех самым гладким.
Красавица-принцесса каждый день раздавала своим подданным самые сладкие и сочные фрукты. Сладкая малина, хрустящие яблоки, ароматные грибы. Всем принцесса сначала делилась товарищами. Все кабаны королевства обожали короля и принцессу, и каждый день прославляли их. «Хрю-хрю! Да здравствует наш король! Когда он правит... Пока он нами правит, мы никогда не будем голодать. Хрю-хрю! Да здравствует архонт ветра! Он подарил нашему королю такую добрую красавицу-дочь». В уголке страницы крошечным почерком написано: «Папа, если я не буду есть конфеты каждую ночь и буду молиться каждый день, я стану кабаном. Я хочу быть кабаном, потому что они такие вкусные». Потому что они такие вкусные, ну да. Том 2. К северу от кабаньего леса была мерзлая тундра. Тогда эти земли были покрыты снегом, потому что игривый Барбатос еще не добрался до них. Игривый? Звери, зашедшие сюда, рисковали отморозить себе лапы и копыта. «Холодно! Так холодно!» — кричали они. «У меня когти вот-вот отвалятся!» Даже самый храбрый и сильный кабаний король не мог устоять перед ледяной тундрой. «Хрю-хрю, как холодно! У меня копыта уже от холода посинели!» И жил в тех землях только один волчонок. Внизу страницы и под текстом написано детским почерком: «Папа, а почему у волка когти не отвалились?» Том 3. Очень милая история. Так. Том 3. Волчонок был беззаботным ребенком с ярко-голубыми глазами и гладким серым мехом. Когда он начинал злиться, то выглядел прям как изображение волка перед собором Барбатоса. Но однажды во время охоты в лесу он встретил злого колдуна, белку Вубаку. Вубака, он презирал все хорошее и клялся превратить красоту в уродство, а свет во тьму. Он увидал счастливого волчонка, и гнев закипел в нем. Он сказал про себя: «Пик-пик, я само зло, я буду пронзать его сердце ледяным холодом, пока он не потеряет всю надежду». Сказав это, Вубака начал накладывать свои магические проклятия на волчонка. Но безрассудный волчонок съел его без всяких объяснений. Вубака был взбешен. Тот начал говорить самые вульгарные и оскорбительные слова, которые когда-либо знал. Волчонок почувствовал, как во рту у него кто-то разговаривает, и только тогда он понял, что совершил ошибку. «Простите, мистер Белка, я думал, вы съедобен». Волчонок хотел извиниться перед Белкой, но когда его горло сжалось и расслабилось, Белка с шумом упала ему на живот. К странице прикреплен листок бумаги с важным указанием: «Лили, вот почему ты должна внимательно смотреть, что кладешь себе в рот, когда находишься на улице». Том 4. Никто не знал, какая химия творилась в желудке волчонка, но проклятие Вубаки волшебным образом вступило в силу. Холодная льдинка пронзила и заморозила сердце щенка. С тех пор волчонок стал холодным и злым, и когда другие животные заботились о нем, он отвечал им только самыми грубыми словами или самыми злыми поступками. В конце концов, все животные возненавидели его. С тех пор каждый волк в лесу говорил о щенке: «Гав, какой он эгоистичный волчонок, такой несносный ребенок! Гав-гав, такой же он бессердечный волк, давайте держаться от него подальше». Волчонок терял своих друзей одного за другим. Лес больше не приветствовал одинокого волчонка.
Так что ему ничего не оставалось, как направиться на север. На севере была тундра, снежная буря не пускала сюда никаких зверей. Но когда его сердце замерзло, волчонок больше не боялся холода. Он решил поселиться в этих краях и стал одиноким волком, который бродил по заснеженной тундре. Мы можем туда прийти, и там будет волк? Серьезно? Тенра, тебе не скучно все это читать? Мне... нет, мне немножко, чуть-чуть скучно, но мне больше интересно, чем скучно, потому что, все-таки лор. Даже несмотря на то, что приходится вслух читать. В уголке страницы есть надпись, сделанная маленькой девочке. «Папа, а куда делся Вубака?» Том 5. «Привет, Тенра, можно зайти к тебе в мир и позабирать цветы для Синлю? У меня мультиплеер не грузится». У меня нельзя зайти в мой мир, у меня заблокирован. Здравствуйте, смотрю, у вас тут новенький. Жалко вот этого добряка. Погрязнет... Не, я не погрязну в гаче. О, это моя самая любимая книга. Серьезно? Так. Требует дружбы... Где? Вот, 5 том. Однажды принцесса Кабан услышала о волчонке и была глубоко опечалена этим рассказом. Принцесса попыталась разузнать у своих друзей, как разморозить его сердце и вернуть прежнего сладкого щеночка. Она все спрашивала и спрашивала, но только мудрая лиса и старая черепаха знали ответ. «Фыр-фыр-фыр, только искренность и огонь могут растопить такой злой лед». «Фыр-фыр-фыр», — ответила лиса. «Дружба требует жертв. Без жертв не случится дружбы. Я прошу прощения за то, что не умею издавать смешные звуки», — сказала бабушка-черепашка. Сообразительная принцесса сразу же поняла, что ей следует делать. Она вытерла слезы и сделала реверанс двум мудрым животным. «Хрю-хрю, спасибо. Я бы хотела, чтобы вы пошли посмотреть на волчонка вместе со мной и стали первыми свидетелями нашей дружбы». Когда лиса и черепаха получили приглашение принцессы, их сердца наполнились радостью. Они отправились вместе с принцессой на север. Стоп. Не понял. Ладно. Так, к странице прикреплен листок бумаги, на котором, по-видимому, написано отцом девочки. Черепахи не могут издавать звуки, и мы не можем их заставить. Бабушка-черепаха очень вежливая, поэтому объяснила это принцессе. Я не очень понимаю, почему у меня том 6. Потому что... Подожди, 5, 6. Почему на нем замок? Объясните. Я новичок начал играть ровно 75 дней назад. И уже 9 лег. 25 эпиков, 55 ранг. Зачем вам эта инфа? Ты это не нашел? Почему? У меня же вот слева 4, 5. 6 нет. Ладно, все, мы тогда не читаем это. Так, надо вот это протыкать. Мы вот это прочитали. Вот это. Да, у меня 6 тут нету. Подожди, а вот это получается такое, как бы предисловие, это не то, да? Так, это мы не читаем. Том 1, 2. Блин, сейчас уже надо стрим. Давайте вот это прочитаем. Это много здесь? Блин, я не успею прочитать. Я не успею прочитать эти 2 книги «Разбитые мечты». Давайте мы тогда это оставим на потом. Я, как думаю, я дособираю те книги, которых у меня не хватает. У меня вот здесь «Меланхолия веры», у меня не хватает 4 тома, 6, 7, 8, 9, 10. Да, 4 тома не хватает. Его надо прям найти будет обязательно. Потому что тут очень много книг, здесь 10 книг, 10 томов. Вот, поэтому я предлагаю на этом закончить чтение книг. Давайте крутанем. Круточку. Тут, кстати, новый персонаж. Так, не то. Молитвы. Ты не собрал этот том, наверное? Да, наверное, не собрал. Ежедневник сделай пока. Точно, да.
Блин, я не успею. Мне на самом деле осталось буквально 5 минуток, я за 5 минут ничего не успею. Вот, поэтому крутанем. Нахида. Мне запретили крутить Хутао, потому что это вайфу Фокса. Вот. Ну и опять же, я не скажу, что Хутао мне прям нравится. А вот Нахида прикольная, ей Кирару играла, она прям классная. Мы когда ходили толпой, она показывала, такая на качельках катается прикольная. Ты в магазине можешь крутки еще купить, не могу. Давай мин 10. Не, окей, не, мне же еще подготовиться надо, мне надо сделать анонс, надо все вот это. Меч драконьей крови. Так, что у меня там в магазине? У меня ничего нету. У меня звездной пыли много. О, вот про что вы говорите. И сколько я могу? 5. Давайте. Я правильно же? Я это покупаю, вот эту, и вот эту я куплю сейчас. Скажите мне. Сложно, кто Нахида? Кирар тоже запрещает? Да и да. Понял и понял. Я понял и я понял. Ой, тихо, не дури. И я понял. Так. Все окей. Ну что, у нас есть 10 круток в сумме, получается. Это можно вот это, да, покрутить. И вот это. Ну давайте. Бум. Вторая крутка. Кого лучше поставить для Арлекина? Мону или Синцю? Я не знаю. Руководство по магии. Я же не разбираюсь еще, ничего не понимаю. И то покупай. Купил. О, фиолетовая. Ух ты, кто это? Синцю. О, только что кто-то писал про него. Каст. Я его выбил. Вот. Поехали. Говори Синцю. Синцю. Говорю. О, классный саб ДД. Окей. Рогатка. Синцю туда. Руководство по магии. Оффилд. Оффилд, что знает? Филд рогатка. Все, и можем вот этих крутануть. Тенра, привет! Карина, привет! Руководство по магии. Тебе бы Куки Шинобу. Ну, я не знаю, кто это, опять же. Я говорю, что лучше под Арлекина Синцю. Окей, соберешь Синцю, считай, собрал Легу. Понял, клятва стрелка. Шинобу на 2 баннерах с маской. На кого крутки будешь, Тенра? Крутить будешь? Я не знаю, мне, если честно, пофиг. Металлическая тень. Я уже выбил всех, кого хотел, в принципе. О, фиолетовая. Привет, как дела? Флай, привет. Ржавый лук, как он меня достал? У меня столько этих ржавых луков. Какой суть? Буду дружить. Лук ворона. Ня-ня-ня-ня-ня. Ой, у меня же теперь кэшбэк, да, есть? Магазин. Вот это обменять, да. И последняя круточка на сегодня. Жена уже дома, остальное не важно, да? Согласен. Ему пофиг, а я хотел сказать Синцю. Предвестник зари. Все. Вот, у нас появился новый персонаж. Так, опрос я не буду. О, я здесь все время забываю, ладно. Давай быстрее. Так, давайте его верну на место. Сюда. Вот. Так. И
Вот так. Все, так. Обновление, событие. Все. Так, это мы сделали. Галерея персонажей. А, нет, не надо. Что это такое? А, это друзья. Сменить аватар. Кто у меня тут? Вот это. Так. Тап. Ты. У нас новый персонаж. Вообще мне не нравится. Но он гидра. Подождите, нам же нужно его повысить, ему уровень, да? А, мы не можем. Ну и ладно. Что? А. Ну что, чатик. У меня один ржавый лук, и он мне нужен. У меня их миллион. Где? Би. Блин, надо стрим. Ё-моё, я уже опаздываю. Где он? Вот, 1, 2, 3, 4. Вот этих ёршиков понавыбивал кучу. Ладно, все, чатик. Было интересно. Мне Ой, куда? Ладно. Мне правда было интересно. Еще раз прошу прощения за мое чтение. Я буду над этим работать. Я посмотрел, как эту фигню лечат. Она вроде полностью не уходит, потому что проблема в самом мозге. Вот, но я постараюсь. Всем большое спасибо за просмотр, за ваши лайки, за ваши подарки. Но самое главное, что вы провели это удивительное время лора со мной. Спасибо большое, чатик. И как всегда на прощание. Все. Давайте, прощайтесь со мной. Прощайтесь с чатиком. И я сейчас выключаю и запускаю новый стримчик уже по... Почему там у нас? По Among Us, вот. Любишь лоль? Нет. Ну, типа, у меня есть специфические понимания о том, какой персонаж мне нравится, какой нет. Все, чатик, давайте. Всем пока. Кому интересен Among Us, приходите через пару минут. Пока-пока.